Хорошо отыграли в защите, пропустили 48 очков. Это очень хороший показатель. Это и стало залогом нашей победы. Хочу поблагодарить болельщиков, которые приехали нас поддержать. Процесс адаптации еще продолжается. Ну как, я нахожу ну, общий язык с партнерами. Тренера мне очень помогают адаптироваться. Ну, как бы, адаптация продолжается. Я думаю, через пару недель, неделю она, ну... Я уже буду полноценным игроком. Ну, я и так полноценный игрок команды, как можно сказать. Просто сейчас еще немного путаюсь в комбинациях в защиту. Ну, это, это скоро пройдет, и я буду, уже буду полностью адаптирован. Я очень доволен переходом. Как в моем возрасте, главное играть. Я в Будивеннике сидел на, ну, на замене, не выходил. Тренер дал мне шанс, пригласил Гаверлу. Я очень благодарен. Я стараюсь делать все, что от меня возможно, и помогать команде на площадке. Он может и 40. По его степени готовности приехал игрок полностью готовый физически. Надо было просто его подготовить тактически. Он очень быстро адаптировался, с головой все в порядке. Вот я доволен переходом, я доволен приобретением. Тем более вы знаете, в какой ситуации мы оказались без первого номера. И сегодняшние 12 результативных передач для нас, конечно, для такой игры очень мало. Тяжелая игра получилась. Безобразно сыграли на своих счетах, на своем подборе. 18 подборов на нашем счете. Если мы хотим и дальше совершенствовать свою игру, этот компонент нам надо работать и работать. 18 мы раз дали овладеть. Именно желание у Бакакиева в борьбе было больше. Да, они не попали сегодня 21-3, трехочковые, это не их процент. Вот, но я повторю за Пашей, 48 очков – это хороший результат в защите. Первая и четвертая четверть. Обычно все говорят, что в четвертой четверти устают игроки. Мы сегодня показали хорошую игру в четвертой четверти. Я думаю, ну, недели две. Сегодня его дебют. Он, если вообще не знаком с командой, он прилетел сюда прямо. Имел одну тренировку, две тренировки имел с командой. Очень много информации на него обрушилось. Ну вот, но его стартом я доволен, недоволен немножко кондициями. Видно, что все-таки имел перерыв небольшой в игровой практике. Вы видите, мы приехали даже без него. Он проходит курс реабилитации уже месяц, как его нету в команде. И я не знаю, что бы мы делали бы без Буренко. Я благодарен Будивельнику, руководству Будивельника, лично тренеру Багаскису, который принял решение в личной со мной беседе. Разрешил этот переход, но ну, вот он нам очень помогает. Я думаю, что ну, две недели, наверное, еще предстоит ему. Через две недели ожидая выход его на площадку. Ну, это очень ужасная игра для нас. Мы полностью провалили сегодня подбор особенно в первой половине они снимали и добивали все что хотели просто прыгали нам на шеи и на спины и боролись за каждый мяч а мы просто стояли и смотрели плюс мы сегодня не забили много свободных бросков и наша проблема в том что если мы бросаем свободный то мы не идем на подбор что у нас максимум борется один два человека и остальные уже бегут в защиту Тренер давал установку, чтобы четвертый номер Пирсон бросал, но мы не выполнили, мы старались сбежать, и на последних секундах бывало. Он показывал, мы прыгали и получали дурные фолы. Как мы готовлю это иг игры, игра. Я команда сказал, это не эта команда, что может только играет один-один. Но что мы должны делать, это контролировать один-один. Они не имеют снайперс. У них нет снайперов. Не имеют снайперс. Они бросали три для четырнадцать. Четырнадцать три очка. Попали 14, нет, не попали. Было 14 попыток бросить трехочковое. Я не знаю, почему наша защита, защита сегодня не работает, где все. И что мы сказали, это только защита на один-один. Давайте, если они бросаете, давайте. Только один-один защита. Это не не работа. Подбор не работает. Но я не могу сказать, что это потому, что мои игроки не делают, что я сказал. Это. Я знаю, что я тренер, и я должен найти э, несколько другой, если это, это, план не работает. Я не, я не знаю что. Когда защита не работает, это, это очень тяжело э, найти э, другой систему. Мы работали все неделю. Эта система защиты и нападения. Эта система не работает. я не знаю почему. Мы в нападение бросали очень много. Свободный. Свободный. Я, я думаю, 15, может быть, 20 раз. Не попал. Только не попал. Но защита не работала. Нападение не работало. My vyhráli 26 ačka. To je vše.